Всем привет, ребята! Сегодня у нас знаменательный день. Я снимаю не одна, по-моему, это очень видно по качеству, да? Сегодня мне помогает Леха Павлов. Леха, дай знать, что ты здесь. Да, все видели его, большой лайк. И у нас очень сегодня интересный день. Ну, то есть у меня. Я предлагаю пойти вместе со мной в тату-салон одной замечательной девушки. Это очень модный мастер по тату в Москве. Ее зовут Саша Киселева. Вот, и я специально для того, чтобы она набила мне тату, это будет вообще мой первый опыт тату. Ребята, я набрила затылок. Я такая трусиха, потому что, если меня будет татушка раздражать, я просто отпущу волосы, и все будет ок. Эксперимент, вот. Идем. Мой затылок звезда. Лёха. Смотри, вот он, малыш, мне кажется, она будет. Дай-ка я вырежу, посмотрю по размеру. Но, по-моему, она прям то, что нужно. Вообще, я брала звездочку сперва вот тут, чтобы ее чуть-чуть было видно, когда волосы отрастут, но подумала, вдруг ты не захочешь. Да? А мне, кстати, елочка Она логичнее, да, и я тоже вот потом подумала, везде путешествовать, и как-то, кажется, елочка вот такой лучше. Саша, она профессиональный иллюстратор, художник. Вроде Я боюсь просто, на самом деле, ошибиться. да, елочка получится уже под волосами, но... Я, на самом деле, вообще даже не представляю, насколько это чувствительно. Я всю ночь не спала. Просто, у меня еще такой вопрос, Саша, она будет синеть, расплываться? Ну, не, по идее, все хорошо будет. Ну, то есть, смотри, например, вот этой лет 8 уже. Смотри, Лёх, сколько татушек. Но это Саша 7-8 лет назад, когда Саша еще даже не занималась. Не, еще да. Это другие задолго мастера, до. да? А вот этой, например, месяц. Ну, вот они... Нет, они четкие же, конечно. Да. А это черный, да? Да. Ну, не синеет он. Синева появляется в зависимости от цвета, от твоего пигмента, от цвета кожи. И Ну, у нас почти одинаковые, только ты загорелая. на белом еще лучше. Вот Все время контраст. А тут у меня будет очень загорает, поэтому все будет. Окей. Как надо. Так, давай попробуем перевести, тебя приклеить. Давай. Не волновалась, сегодня с утра написала, мне можно перенесем. Им сегодня увеличили площадь, и я такая, вай. Ну, то есть, представьте себе, я всю свою сознательную жизнь была длинноволосой девушкой. Ну, нет, у меня была короткая стрижка, но она была пару лет, а так. И тем более я никогда не брила голову. Никогда. И тут бац, мой затылок абсолютно голый и... Как на ощупь. На ощупь прикольно, гладенько так. Не, по идее больно будет, но терпимо. Всего лишь кожа. Всего лишь мой голый затылок. Ну, на самом деле я очень хочу испытать этот опыт, потому что жизнь коротка, мне интересно, мне на самом деле просто тупо любопытно. А тут ты решила, чтобы можно было... Да, потому что я человек консервативный по поводу внешнего вида на себе, хотя я обожаю смотреть на людей, которые очень необычно выглядят. Ну и всегда втайне завидовала, кстати, тем, кто могут себе позволить все вот это вот татуировать. А ты прям не можешь.
много. Прикольно, еще такая узенькая шейка здесь, и мне нравится, что татуировка прям по ней. Давай сейчас тебе сфоткаю, что ли? Давай. Прикольно. Ну, прям по... Да, мне нравится, прикольно. Села хорошо. Мамочка, Петя. Подержать тебя за руку. Так, я ее сильно держу, да? Начнем с елочки. Ну как-то так будет. Ну, норм. Ты что, как? Терпимо, да, Норм. терпимо. Как-то много там нервных окончаний. А кровь идет? Лись. Так и знал. Не, серьезно, я не верю. Неужели? Я всегда считала, что только крутые ребята, которые вообще море по колено, могут сделать татуху. Вот. Ну ты такая есть, Да. да? Постоянно? Да. Сунтарха это перевалтит. Дай еще одну точечку сделай. Эй, все. Я выжила. На самом деле, Саша супермастер, я только поначалу там что-то так. Давай еще раз. Та-дам! Все. Теперь у меня крутые горы на затылке. Вот, я даже не знаю, как маме сказать. Все, это совсем не больно. Я не знаю, мы потратили всего лишь там около часа и все.